задумчивое утро, и небо чуть устало, и к осени готовясь, смеяться перестало. Все больше чуть печально, покрыто облаками, и мы не понимаем, что происходит с нами. Желтеет постепенно ясень, листочки к осени готовя. Ведь никого она не спросит, придет и взглянет из-под бровья. Готовы не у всех одежды. Тополь, как прежде, зеленеет, но взглянет лишь она небрежно, он моментально пожелтеет. И сразу ясно будет – осень. Она пришла, готовь наряды. Мы лето все остаться просим, но осени мы тоже рады. Мы не можем изменить ход времен. Этот круг и этот план утвержден, но в любое время года дарит радость нам природа. Всем доброго вечера и всего доброго!